Китайская компания QG Motor, которая владеет более нам известным производителем мотоциклов Benelli, входит в мегагруппу Quanzhang, которая в свою очередь в настоящее время является дочерней компанией, то есть принадлежит автомобильному гиганту Geely, который помимо этого владеет еще и Volvo и предприятием Polestar, производящим электромобили, а также британской маркой спортивных автомобилей Lotus, которая в будущем обещает перейти на полностью электрические спорткары. К чему я это все? Ранее собственная линейка мотоциклов QG Motor состояла в основном из байков, которые имеют общие механические части с моделями Benelli, отличаясь только конструкцией кузова. Однако сейчас компания нацелилась на электрические мотоциклы, которые будут доступны для обычного покупателя не только в азиатских странах, но и в Европе, куда собственно и приедет новая модель спортбайка QG Motor RX 5000D. Конечно, спортбайком назвать этот мотоцикл для новичков сложно, хотя он выглядит именно так. Но RX 5000 является всего лишь началом к электрическому будущему компании, а там кто знает, что она сможет предложить миру. Итак, электрическая новинка представляет собой эквивалент обычного 125-кубового мотоцикла, а громкоговорящая цифра 5000 в названии обозначает всего лишь номинальную мощность электродвигателя 5 кВт, что соответствует 7 лошадиным силам. Хотя по собственным заявлениям QG Motor пиковая мощность немного выше, около 10 лошадиных сил. Также стало известно, что в Европу приедет более мощная версия QG Motor RX 7000D, то есть мощность электродвигателя будет 7 кВт. Это эквивалент 10 лошадиным силам, а пиковая мощность будет составлять 13 лошадиных сил. Что касается производительности, то максимальная скорость RX 5000 составляет 100 км в час. Разгон от 0 до сотни не указан. Мотоцикл использует литий-ионный аккумулятор 60 Ах 72 вольта, который весит 25 кг. Он обеспечивает максимальную дальность хода в 120 км. Процесс полной зарядки занимает около 5 часов, что весьма неплохой результат для жизни обычного городского мотоцикла. Также QG Motor заявила, что помимо электродвигателей в 5 и 7 кВт, уже готовится и третья версия в 11 кВт, номинальной мощностью 15 лошадиных сил. И это только начало. Я думаю, в скором времени у компании появятся электромотоциклы с мощностью эквивалентной 600-кубовым и литровым мотоциклам. Внешний RX 5000 чем-то смахивает на Kawasaki Ninja, но главной его фишкой является багажное отделение, которое расположено вместо бака и имеет прозрачную крышку. В него спокойно помещается шлем. А это значит, что центр тяжести расположен максимально низко, что при весе в 144 кг положительно повлияло на управляемость. Подвеска мотоцикла состоит из передней перевернутой нерегулируемой вилки и заднего моноамортизатора. За торможение отвечает по одному диску на каждом колесе, ABS в базе. Как утверждает производитель, RX 5000 создан для того, чтобы мотоциклисты постепенно переходили на электромотоциклы. По этой причине он, в отличие от других электробайков, имеет обычное управление, то есть у него есть сцепление и рычаг переключения передач, который управляет четырехступенчатой коробкой, а крутящий момент на заднее колесо передается не ремнем, а обычной цепью.
Несмотря на бюджетный сегмент, RX 5000 неплохо оснащен. Он имеет полностью светодиодное освещение, полноценный TFT-дисплей, на котором показан уровень заряда батареи, скорость, одометр, включенная передача и часы, а слева от него находится USB-разъем. Но самое интересное, что этот электромотоцикл с завода оснащается видеорегистратором, который встроен прямо в передний обтекатель. Очень нужная вещь, которую игнорируют все мотопроизводители куда более дорогих моделей. Подводя итоги, стоит отметить, что RX 5000 не стремится установить новые рекорды скорости или дальности. Его главная задача — быть доступным для обычного потребителя и привлечь как можно больше молодых и начинающих мотоциклистов. А это более легкая задача, чем попытки продать супермощный и дорогой электробайк. Точная цена на RX 5000 пока не объявлена, но она будет не выше обычных 125-кубовых мотоциклов. А это означает, что у него практически нет конкурентов на рынке. Продажи начнутся уже весной этого года.